нашим управлением была получена оперативная информация о том, что житель, 48-летний житель города Николаева, ранее судимый по статье 307 за незаконный сбыт наркотических средств, который недавно, где-то около полугода, освободился из, досрочно по закону Савченко, продолжает заниматься преступной деятельностью, изготавливая наркотические средства. Сотрудниками нашего управления, совместно с сотрудниками полиции Заводского района, в рамках производства по статье 309 были взяты санкционированные обыска и проведены по месту проживания данного гражданина, где были взяты психотропные вещества, прекурсоры, а также наркотические вещества, а также оборудование для их изготовления. По данному факту проводится расследование, все, все изъято было направлено на экспертизу, и по результатам экспертного исследования будет принято решение о дальнейшей квалификации данного преступления. По признакам статьи 311, 313 и 307.